Ну, в общем, всем снова здравствуйте. У костерка мы снова собрались. Здесь последний раз отзыв такой вообще интересный был. Там написали там бла-бла-бла. Примитивно там. Не знаю, я даже полностью читать не стал, потому что ну чушь какая-то. Как бы, ну там написал тоже, так сказать, своего, что я реально думаю. А то, что я там написал, я, по-моему, уже даже проговаривал на каком-то костерке о том, что программисты там многие, вот кто хорошо получает, считают себя там умными, многознающими, там разбирающимися во всем. А в самом-то деле довольно-таки часто это люди интеллектуальные, да, но не до конца образованные, скажем так, без особых там знаний, скажем, таких базовых каких-то хороших, ну там по истории, например, по экономике. Там, вообще-то экономика вообще такая вещь довольно-таки сложная, если ее посмотреть. До сих пор я пытаюсь понять, как работают некоторые вещи. А я, например, проходил, ну, кроме курса по экономике, подгорит, я еще проходил, имеется в виду в рамках обучения высшего образования, я еще проходил 3 года переподготовки. Там по бухучет, экономика предприятия, ну и там как бы более общая экономическая теория. До сих пор некоторые вещи так вот смотрю, что происходит, пытаюсь понять, что происходит, как бы, как это происходит. Тоже пытался на костерке какие-то вещи говорить, потому что мне вот тоже интересно была новость последних дней. Путин дал указание там Центробанку и кому, Министерству экономики, что ли. Ну, Центробанку-то точно, чтобы позаботиться, так сказать, о курсе рубля. Вот реально интересно, даже Путин уже такое дал. То есть там, как бы, то есть рубль что-то совсем так опустили, что да, там бюджет уже пополнили российский. То есть, ну я с самого начала предполагал, что это связано с пополнением бюджета. Похоже, что оно так и есть. Другое дело, что как это будет на всю экономику, на всей экономике, как это будет сказываться. Ну, не знаю, пока особо плохо не сказалось. А вот инфляция начинает там как-то набирать обороты. Вот как раз из-за вот этого вот. То есть она не сразу, вот эти все моменты, они происходят не сразу, скажем так. Там через 2-3 месяца может вот этот проходить лаг, так называемый. Это во многих вещах, вот в больших экономике как раз бывают вот эти лаги. Они могут, кстати, продолжаться, допустим, и больше. То есть могут и год, и 2 продолжаться. Там, и раз там 5 лет, и что-то меняется, допустим. Как бы раз экономика меняется, там потребление, например, меняется, или еще что-то. Производство. Как бы я вот, кстати, ну не знаю, просто вот этот, что там еще я там, в принципе, написал в комментарии, что я думаю. И все-таки остался все-таки при своем мнении, что то, что я сказал, то есть это как бы очевидная вещь, что все-таки богатые люди в России живут в своем мире. И программисты тоже, потому что они тоже относятся вообще-то к обеспеченным слоям при хороших зарплатах. Тоже живут в своем мире, оторванном от народа. Что-то там какие-то вещи вот писали, что там государство там что-то там, не помню точно формулировки, нехорошие, что ли, государство там против, ну то есть что-то такое. Как сказать, вот сейчас как раз государство начало поворачиваться к народу. Ну, то есть, вот такие, прям видно некоторые моменты, где народу стало жить-то, ну, то есть, движение именно
для народа делаются какие-то экономические вещи. Просто, ну, видно это по жизни, по всей экономике. А, наверное, как сказать, выгоды, скажем так, более обеспеченным слоям, в том числе программистам, это не приносит. Допустим, может быть, я не знаю точно, это надо смотреть статистику, может быть, им немножко похуже стало, но как бы они все равно обеспечены, все равно им-то, как сказать-то. Вообще, я считаю, что, конечно, государство все-таки должно больше обращать внимание именно на народ, на обеспечение народа, на то, как живет народ. Например, взять вот эти вот медицинские центры, которые отгрохивают, крутые, в той же Москве, допустим. Ну, а может быть, было бы более правильно не такие крутые центры отгрохивать, но побольше каких-то более-менее обеспеченных больниц по всем провинциям России. Может быть, это было бы лучше. Вот это был бы результат хороший. А что этот большой центр, он для кого? Для элиты? Или для там элиты, которая в Москве? Ну, элита в кавычках. Москва это элита, а провинция это вот, как сказать, ну, не хочу слово быдло использовать, но как бы часто получается именно так. Поэтому все интересно. Жизнь идет. Я, кстати, еще о чем хотел сказать. У меня вот была мысль уже. Я еще весной этой, да, наверное, еще и в том году мне мысль эта возникала, там в обсуждениях, допустим, я, например, говорил, что когда там критиковали, допустим, нерешительность нашего государства, что оно не идет на какие-то, скажем так, ощутимые военные меры, а все как бы там то отступает, то еще что-нибудь сдает. У меня как раз идея была, может быть, идея это в том, что не только это будет воздействовать на... Потому что, ну, вывод делался в том, что это может плохо действовать на внутреннюю жизнь, ну, на внутреннее... Ну, на общество, то есть обществу может это не понравится, там, оно может там начать протестовать и так далее. То есть там могут начаться какие-то очень нехорошие процессы, с которыми надо будет иметь дело, как-то их успокаивать. Вот. И не хотелось бы, чтобы это связано было с каким-то насилием. Поэтому моя идея была в том, что вот это, ну, то есть вообще идея, вот то, что я слышал, состояла в том, что для России невыгодно долгосрочное затягивание. А я как раз говорил, а может быть им тоже это невыгодно? Ну, то есть там-то тоже идут процессы. Я вот буквально по телевизору вчера или позавчера прям услышал один из дискутеров, ну, как раз вот эту идею-то и сказал. А вот политика России, вот, связанная с СВО, была направлена на долгоиграющую, скажем так, стратегию, в результате которой на Западе, допустим, начинаются какие-то уже движения внутри общества, там появляются недовольные, которых начинают все больше давить, больше свидетельств. Ну и в итоге, как бы, ну, сейчас посмотреть, уже в СМИ начали писать, в западных все больше и больше каких-то вещей, как будто им команду сказали, ну давайте уже уже можно Украину немножко валить. В том смысле, что вот Нью-Йорк Таймс рассказал о том, что там в поселок какой-то попали именно украинские ракеты, украинская ракета, там, которая там что-то там какие-то повреждения нанесла. Так что это такая вот игра, шахматная игра, когда никто точно толком не знает, что будет, кто больше выдержит, скажем так, никто не знает.
ну, такое ощущение, что вот эти вот 8 лет после 2014 как раз Путин и готовился к такой игре. Потому что сейчас пока Россия выглядит довольно-таки такой подготовленной вот к этому всему. То есть и адаптировались к санкциям. Там, я не знаю, я полностью поддерживаю связь с КНДР, то есть с корейской народно-демократической, потому что, ну, зачем мы их делаем изгоями, что они против с Америки, Америка их не любит, то есть вообще сегодня я такую интересную мысль слышал, кстати, от своего друга американца, мы с ним просто общались. Он говорит, что просто Америка не позволяет, типа Россия идет к золотому стандарту. Я очень удивился на самом-то деле, потому что ну, из курса экономики там известно, что это не так просто сделать, потому что золота просто не хватит. Золотом обеспечить свои деньги и как бы... Ну, вот он считает, что вот в Сирии и Ираке они пытались к золотому стандарту идти, и там их прищучили, там прибили, скажем так, разрушили вообще. То есть вот то, что я слышал. Ну, это, конечно, интересная идея. То есть, что Америка, она убирает, уничтожает те системы, которые государственные, которые именно к золотому стандарту хотят идти. И что типа идея была в том, что если Россия будет к нему идти, то возникнет очень большая война, которая намного больше будет украинской. То есть там уже реально уже будут какие-то боевые действия. Ну, может быть, не ядерная, может быть, но все равно как бы большая война будет. Я не знаю, вот то, что слышал, то говорю. Я, честно говоря, насчет золотого стандарта надо посмотреть, то есть вообще он реален в современных условиях или нет. И как бы, ладно, ну что, наверное, пока на этом пока хватит сегодняшнего костерка. Каких-то вещей наговорил, более-менее интересных, ну не знаю, которые как бы, как сказать-то, можно как-то, скажем так, обсуждать, по крайней мере. А вообще меня, конечно, что вот я хотел тут, что меня гложет, это то, что откуда берутся люди, которые, как сказать-то, против позиции России, против СВО. То есть откуда они берутся-то? То есть вот вся логика связана с тем, что это вынужденная спецоперация-то. То есть выхода не было. Нужно было проблему с безопасностью решать. Это стратегическая большая проблема. Весь этот